Праздничный концерт в парке «Экоберег» в день города собрал любителей популярной музыки. Как и в других районах округа, здесь прошел праздничный концерт при участии российских звезд. Самые громкие овации завоевали Доминик Джокер и Мия Бойко. Ты пятая любовь, шестой ты и я, и последний, седьмой, чтобы это... Что? Лети, лети, лепесток, через запад нам сток, через север, через юг, береги, что я люблю. Молодая и энергичная Мия Бойко очаровала своих фанатов. Еще один долгожданный артист – Доминик Джокер. Его песни знают несколько поколений. Хиты «Если ты со мной», «Плачут небеса» в сердце у многих. Исполнение этих композиций никого не оставило равнодушным. В ответ ему на главный вопрос написал я тебя. Плачу небеса, небеса, о любви, о любви. Все плачут небеса, а теперь... Помимо современных песен, в концерте прозвучали патриотические композиции от молодежных коллективов. Россия, Россия, в этом слове огонь и сила, в этом слове победы пламя. Праздник в Экобереге прошел на ура. Гости мероприятия танцевали, пели, делали памятные фото и видео. День рождения округа подарил отличное настроение и яркие эмоции всем присутствующим. Елена Тараненко, новости Химки ТВ.